Правда или миф? Виляние греет шины. Это правда. Мы перекладываем мотоцикл с левого на правый бок для того, чтобы прогреть боковины. Также это работает после проезда луж для того, чтобы подсушить покрышки. Правда или миф? Тормозить в повороте всегда опасно и ведет к падению. Если правильно тормозить в повороте, плавно, либо выровняв перед этим мотоцикл, можно тормозить в пол, и ничего с вами не будет. Правда или миф? Поворот головой сам поворачивает мотоцикл. Это правда. Куда смотришь, туда едешь. Если вы даже знаете этот поворот, проезжайте его каждый день, не повернув голову в поворот, вы просто в него не впишетесь.